Песенку это тоже напоследок я спою, она тоже про любовь, но уже любовь к одуванчикам, к полету. Аборигены местных прерий. Боже, где бы я ни пила, я всем объясняю, что есть такая Калужская область, где они растут, когда местные прерии, это там, я объясняю, в Америке я рассказываю. Это не ваши местные, наши калужские прерии. Аборигены местных прерий. Одуванчики. А вас не надо это объяснять. Не убиванчики мои, не убиванчики. Мои соседи и враги, не пониманчики. Конечно, я сильнее каждого из вас. Ах, мне б сидеть на фигдеперсовом диванчике. Ах, мне бы ягодку покачивать в стаканчике. Ну вот я клоун в придорожном балаганчике, подход ваших золотых и юных глаз. Вот приземлилась ваша братья небесная, и вот грустит моя петрушка бестелесная. Ведь это я здесь понаехала не местная, качать права, где испокон жила трава. Ну, все же сердце бесхозяйственное мается, вокруг война за витамины занимается, а у меня на вас рука не поднимается, и я не сетую, поскольку жизнь права. Сказать по правде, я воительница та еще, и наших грядок ежегодное ресталище, и процветающее, и вовсе улетающее. Мои старания вам даже не видны. Но как мне сделать, чтобы все мы стали близкими, вас подружить с моими бледными редисками, и чтобы грядки плодоносили сосисками, и никогда бы больше не было войны. О, пацифисты, о, беспечные болванчики, цыплячий пух, телячья нежность, одуванчики, не забывальчики мои, не унывальчики. Вот вы летите, и я тоже так хочу. И пусть на свете я всех дел не переделаю, и пусть хозяйкой останусь не умею, но вот однажды я из рыжей стану белую и пустотею.